Так, DeoSense. При запуске двигателя все хорошо при выжатом сцеплении. Отпускаем сцепление. Такие вот шумы. Выжимаем сцепление, стихает. Что-то в карабасе. Решили слить масло новое с новой коробки. Ну, бэушную. Что выяснилось в итоге? Ну, я просто начал сливать. Так. Вот, смотрите-ка. Кусочки, шестереночка. Дальше будут сливать, смотреть. Сенса 1.3.